Заходи в зеленый дом, чудеса увидишь в нем. Он со всех сторон открыт, и резную крышу открыт. Что это за зеленый дом? Лес! Здравствуй, лес, прекрасный лес, полный сказок и чудес. Ты о чем шумишь листвой, ночью темной грозовой? Кто глушит твои таится? Что за зверь? Какая птица? Все открой, не утаи, ты же знаешь всех своих. Ой, ты речка, речника, да умная, ой, да я девчоночка, молодая, я над речкой матушкой наклонюся, и до калиновых вам шепчуся. Неси ты, реченька, крунину, позови подругами под калину, а за ними молодцы удалые, а за речкою золотые. Раз, два, три, куста калиновых, мы прославим на весь мир родину любимую. Раз, два, три, куста калиновых, мы прославим на весь мир родину любимую. Пронесем и весна через горы, бабушек старинные хороводы, переплясы держи, удалые, запутаться сбежом всю Россию. Раз, два, три, куста калиновых, мы прославим на весь мир родину любимую. Раз, два, три, куста калиновых, мы прославим на весь мир родину любимую. Пролетели лебеди, небе синем, мы весной встретим и России. Сильная и вольная песня наша, нежное сердце русского, песни краше. Раз, два, три, куста калиновых, мы прославим на весь мир родину любимую. Раз, два, три, куста калиновых, мы прославим на весь мир родину любимую. Раз, два, три, куста калиновых, мы прославим на весь мир родину любимую. Родину любимую, родину Мы потопим, где солнечный идем, только полянки наши не найдем. Балтику ты не хотели, смотрели, на полянке нашей пограбили. Красное лето, зеленая трава, желтое солнце, панавки голова. Весело шагаем мы белый лес, а в лесу грибочки полный лес. Красное лето, зеленая трава, желтое солнце, панавки голова. Весело шагаем мы белый лес, а в лесу грибочки полный лес. Здравствуйте! Здрасте, а вы что тут делаете? Мы школьники, 3 Б класса. Приехали в лес отдохнуть и насладиться звуками природы и красотой леса. Я тоже отдыхаю. Что вы делаете? Разве можно мусорить в лесу? Знаете ли вы, какую пользу человеку приносит
Они дарят нам свою прохладу в знойные дни, являются местом обитания животных и растений, способствуют тому, чтобы воздух вокруг нас становился чистым. Там растут ягоды, грибы, лекарственные травы. Роль лесов в жизни человека неоценима, но беда в том, что площадь лесных массивов становится все меньше. На деревья нападают вредные насекомые, их вырубают люди, губят пожары. Как помочь лесу? Кто должен это сделать? Конечно же, все мы. Каждый человек просто обязан о нем заботиться. Давайте расскажем мальчикам, как нужно вести себя в лесу. Ведь мусор положить в пакет и забери с собой. Если тебе его никто не уберет, не разбивай бутылки под ногой, поранятся люди или свой народ. А если вдруг осталось лично от обеда, то аккуратно все сложи под суп. Держите место плотно пообедав, и тебе исполнен будет светлый сон. А город — это тот же мусор. Он ядовит, как говорит Минздрав. Пожар случится, если не затушишь. Зажги его в котле и будешь... Не разводи костер, где попало, а то погибнет лес, все пропало. Ты лучше разожги его на месте сам, где кто-то разводил уже огонь. Чтобы немедленно закончиться пожаром, подальше от деревьев уходит и комаров не проклинай, ругая белый свет. В лесу животных бесполезных нет. Без них надо, что баланс. Природа знает лучше нас. Не обижай, кого увидит природа. И помни, что в лесу ты гость. Здесь был Вася, тут ел Вадик. Захотелось лес оставить. За окном уж 21 век. Ты же не пещерный человек. Ты цветок прекрасно увидал, и его немедленно сорвал. Не прошел и день, а он сгорал. Что-нибудь лучше бы его напали и в лесу, чтобы куштовать, и остались. Закончили вы на природе есть и пить. Теперь пришла пора посуду мыть. Всем средства речку будут заказнять, и потому все секреты надо знать. О соках, ложь, песочек, чистый, отмоет жир легко и быстро. Годится лишь посуда многоразового потребления, чтобы не было плавать и затопить.